Если смотреть со стороны, то может показаться, что иногда дороги на Хоккайдо выглядят скромнее, чем, допустим, в том же Токио. И у многих возникает вопрос, неужели на ремонт ограничен бюджет и почему, собственно, такие ужасные дороги? Особенно предъявляют монку по-японски претензии, русскоговорящие туристы, которые приезжают на Хоккайдо и сразу начинают выискивать недостатки. Я не буду сейчас вставлять видео доказательства в качестве примера вот в это видео, потому что мне, во-первых, некогда это искать, я, как говорится, посмотрела и пролистнула дальше, а во-вторых, у меня абсолютно нет желания пиарить подобного рода шедевры, потому что много чести. Но ранее в своем прошлом видео об уборке снега я уже описывала похожую ситуацию, где некая русскоговорящая туристка, приехав на Хоккайдо и каким-то образом оказавшись на трассе из Саппоро до Обихиро, наткнулась на уставший участок дороги и сразу выкатила свое недовольство в нельзяграммном рилсе, мол, вот вы все говорите, что в России такие ужасные дороги, а вот вы посмотрите, вот вам Япония, вот вам дорога, яма на яме и ямой погоняет. Поэтому мне, проживающей на Хоккайдо уже четверть своей жизни и немного понимающей, что тут происходит и как здесь все устроено, пришлось отвлечься от главной темы и объяснить, что это за участок дороги и кто, собственно, по ней ездит. И я заметила странный факт, что недовольны на постоянной основе именно русскоговорящие туристы. Конечно, американцы и европейцы любят потроллить японцев, например, насчет тех же апартаментов, называя все японское жилье кроличьими норками, потому что тут земли мало и дома строятся соответствующих размеров. Но этот легкий эпизодический троллинг уже канул в лету. Он был давно и применялся в дозированных количествах, а не для того, чтобы выискать изъяны, потом всенародно провести инвентаризацию чужих пороков. В англоязычном сегменте контент в основном про японские традиции, культуру и эстетику, а не вот это вот приехать и устроить выездную проверку, как, например, тот же Варламов, приехав на Хоккайдо, в своем 3-часовом видео навалил сплошных претензий, почему-то здесь снег не убирают. Долго не мог определиться, убирают тут снег, не убирают, и в конце концов, ничего не поняв, укатил на горнолыжку в Нисеко и навалил там еще кучу своих негодований, почему-то из Нисеко не сделали Куршавель. Хотя тут уже, честно говоря, стало непонятно мне, почему это, собственно, Нисеко должен превращаться в Куршавель. Куршавель – это меха, каблуки на снегу, шампанское по цене подержанной иномарки и желание себя показать. Это архитектура альпийских шале для тех, кому важен пафос. Нисеко же, наоборот, абсолютнейшая противоположность. Это минимализм, функциональность и австралийский дух. Да, Нисеко долгое время развивали австралийцы, поэтому здесь царит расслабленный серверский вайб, только вместо морских волн снежные. В Нисеко народ ходит в гортекс, а не в соболях. Это умная мембрана с микропорами, которые в 20 тысяч раз меньше капли воды, но в 700 раз больше молекулы пара. Это делает одежду абсолютно непромокаемой и при этом дышащей. Она не боится ледяного ветра и мокрого снега, эффективно отводя пот наружу. Стоимость полного комплекта экипировки такого золотого стандарта может доходить до $6000. Нисеко не должен становиться Куршавелем, потому что его уникальность состоит в сочетании северно-японской экзотики и самого мягкого пушистого снега на планете. Все без лишнего пафоса. Самое ценное здесь – качество катания. Люди едут за диким драйвом, а не за статусностью. Хотя статусность Нисеко тоже есть, но другого порядка. Если Куршавель – это статус на показ, то Нисеко – статус для тех, кто шарит в теме. В этом все отличие. Ну ладно, тему Нисеко можно продолжать долго, поэтому возвращаемся к уставшим хоккайдским дорогам. Потому что претензии предъявляют не только русскоязычные туристы, но и мои знакомые и друзья, которые приезжают отдыхать
побывать на Хоккайдо, как, например, вот моя подруга из Токио, приехав сюда со своей компанией, тоже заметила разницу и задала вопрос, почему, собственно, такой убитый асфальт. Она спросила, что это такое, почему здесь ничего не ремонтируют, что тут случилось, тут что-то взрывали. На самом деле у Хоккайдо особая система финансирования, и все происходит с точностью да наоборот. Денег не хватает. Их вкладывают очень много. Регион поддерживается государством по программе развития Хоккайдо, и через Министерство инфраструктуры, транспорта и туризма ежегодно выделяется около 600-700 миллиардов йен на инфраструктуру масштабных размеров. Из них примерно 250-350 миллиардов йен уходит только на дороги. Плюс свои деньги добавляет сама префектура. Это около 150-250 миллиардов йен на ремонт дорог и местные трассы. Плюс отдельная крупная история – зима. На уборку снега, технику и обслуживание тратится еще от 70 до 100 миллиардов йен. Напомню, что 28,5 миллиардов йен сожрало только Саппоро в прошлом 2025 году. И я еще раз уточняю, что на всем острове расходы распределены между городами, поселками, префектурой, национальными дорогами, которые финансирует государство. Поэтому единой красивой официальной цифры, сколько тратит на уборку снега весь Хоккайдо, практически нет, потому что система сильно раздроблена. А какие затраты были именно по Саппоро за этот сезон, я еще не смотрела, но думаю, что цифры не понизились, а повысились, потому что у нас, допустим, с управляющей компанией Канригайся, это что-то типа ЖЭКа, в этом году пришло оповещение, что тариф за уборку снега во дворах повысится на целых 300 йен. Причина – рост цен на бензин и обслуживание техники. В итоге на дороги и инфраструктуру острова уходит от 800 миллиардов до 1 триллиона йен в год. А если сложить все трансферты из центра, то выходит где-то около 1,5-2 триллионов йен в год. Это что-то в районе от 10 до 14 миллиардов долларов. Поэтому на Хоккайдо тратится много, и считается, что это один из самых поддерживаемых государством регионов в стране. Но тогда возникает другой вопрос. Почему же все-таки дороги на Хоккайдо все равно выглядят не так идеально, как в Токио? Главная причина – климат. Зимой температура падает до -10, местами -20 градусов. Асфальт переживает десятки циклов замерзания и оттаивания. Вода попадает в микротрещины, замерзает, расширяется и разрывает покрытие изнутри. За одну зиму этот процесс повторяется десятки раз. Дороги изнашиваются в 3-4 раза быстрее, чем, допустим, в том же мягком климате региона Канто. Теперь сюда же добавим масштаб. На этом малепусеньком, как кажется на карте, островочке протянуто примерно 90 тысяч километров дорог. Это огромная сеть. Это больше, чем во многих европейских странах. Но население острова насчитывает около 5 миллионов человек, после ковида и того меньше. Поэтому сейчас мы включим воображение и представим, что на одного жителя приходится огромный километраж дорожного полотна и инфраструктуры вокруг него, которые нужно содержать. Свою роль играет и экономика региона. Хоккайдо – это главный сельскохозяйственный регион страны. По дорогам постоянно ездят трейлера с тяжелым грузом зерна, с картофелем, молоком и различной техникой. Такая нагрузка убивает покрытие быстрее городского трафика. Кроме того, многие трассы проходят через горные перевалы, леса и вулканические районы, которые представляют дополнительную опасность для водителей. Поэтому деньги еще уходят и на сложнейшие защитные системы горной инфраструктуры. Если кто путешествовал по Хоккайдо, мог заметить, что на всех трассах, которые протягиваются вдоль гор для защиты автомобилистов и дальнобоя, имеются вот такие защитные ограждения, предназначенные от обвалов, оползней и схождения снежных лавин зимой. Вот так выглядит обшитая гора металлическими конструкциями, которые вот держат снег
там такие болты из чего-то прочного. Они держат вот эту саму обшивку. То есть вот там подтекает уже вода от талого снега. Есть вероятность, что тут были оползни, поэтому вот она так очень тщательно обшита. Если здесь идет какой-то определенный вот участок дороги, сама дорога вот плохая, мы видим, что трещины, вот они. То есть у такой дороги уже износ есть. Но мы видим, что вот здесь вот насыпь уже идет, дорога будет расширяться. Еще мы видим по вот этой трассе очень много вот таких карманов. Если водитель, допустим, устал, можно заехать, остановиться и отдохнуть. Плюс бывают такие случаи, что едет впереди какой-то водитель, и вот он едет прям 40 километров в час, там какой-то дедулька, может быть, старенький за рулем, или бабулька какая-то, и за ней выстраивается вот прям такой шлейф. Поэтому таких обочин очень много, они буквально для всего сразу, и для отдыха, и для того, чтобы тот, кто медленно ездит, мог съехать и уступить дорогу, то есть чтобы не представляло никакой опасности вот эта остановка. Не то, что ты там съехал вот за этот манжет и все, а вот, пожалуйста, на площадку останавливайся, а остальные все пускай проезжают. И поэтому, если строится такая дорога, на саму дорогу, как правило, дорожники, они обращают внимание в последнюю очередь. То есть вот эта дорога уже порядком изношена, но по ней еще ездить можно. Поэтому, там уже будет, когда яма проваливающаяся, тогда они ее будут латать. А так вот по ней, трещина, и что? Вот сейчас разметку проложат посередине, прям по трещине, и пожалуйста. Некоторые там какие-то участки залатают. Вот так как-то. Не только прокладывается само полотно дороги, но еще и инфраструктура, которую тоже надо поддерживать, потому что проходит зима, вон там покошенные вот эти перегородки, их тоже надо выравнивать для следующей зимы. То есть на колоссальные деньги уходят на это все. Помимо того, что строится сама дорога, вокруг нее еще строится инфраструктура, продуманная инфраструктура просто масштабных размеров. А это и километровые тоннели вдоль проходящих через горы трасс. Старые из-за износа закрывают, новые возводят, придерживаясь современным требованиям техники безопасности. Внутри тоннелей на асфальт наносят специальные насечки от скольжения. Их же наносят и на трассах, пока не везде, в основном в городе, на подъемах и спусках, но за пределами иногда тоже их можно наблюдать на особо опасных поворотах и затяжных спусках. Это и мосты через, казалось бы, какую-то маленькую речушку-ручеек. Это и нагромождение по всему побережью вокруг острова волнорезов вдоль трасс. В отличие от печальных примеров на Камчатке, где землетрясение с цунами смыло какой-то комбинат, потому что волнорезов вокруг не оказалось. А японцы строят дамбу даже в этой маленькой речушке Лужицы, просчитывая ее разлив на 100 лет вперед. Мини-дамба в мини-речке. Звучит непонимающе, правда? Потому что, а вдруг разольется? Также, помимо всего, устанавливаются дорожные аксессуары, то есть различные светоотражающие знаки, подсветка, заниженные бордюры. В центре полос или на стыках вмонтируют металлические шайбы или пластиковые круги диаметром 10-15 см, утопленные вровень с асфальтом. Это специальные бесконтактные датчики температуры поверхности и наличия влаги. Они собирают данные о температуре и влажности, передавая сигнал системе управления. Кстати, на некоторых мостах даже в сильный снегопад можно обнаружить всегда сухой асфальт. Это как раз и есть работа таких скрытых систем. Еще часто рядом с дорогой устанавливают высокие штанги с черными коробочками, направленными вниз на полотно. Это оптические сенсоры. Они лазером или ИК-лучом измеряют толщину водяной пленки, льда или снега. Также на Хоккайдо устанавливают навесные электронные табло, которые показывают температуру асфальта в реальном времени. Данные для них берутся из сенсоров, монтированных прямо в полотно дороги. Визуально это выглядит как небольшая залитая герметиком точка или квадрат, от которого к обочине идет тонкий шов стробоскабелем. То есть очень-очень-очень
очень много всего строится и не на отвали, а на длительное пользование. Такая вот японская логика. Не когда случилось, тогда реагируем, а беспокоимся обо всем заранее. Японский девиз – это безопасность превыше всего. И, конечно же, на это уходят миллиарды долларов. Зимой отдельная история. Только в Саппоро ежегодно вывозят до 25 миллионов тонн снега. Это одна из крупнейших систем в мире. При этом химии используют минимум, в основном механическая уборка. На мостах, подъемах и сложных участках чаще гравий, реже песок и точечно соль. Экологично, но асфальту от этого не легче. Дороги здесь редко ждут капитального ремонта через десятилетия. Их постоянно поддерживают небольшими участками по мере износа. Ремонт и обслуживание проходят регулярно по графику и по нормативам износа. А нормативы износа дорог здесь довольно специфичные. Каждый участок дороги имеет свой паспорт и график капитального обслуживания. Если до плановой замены покрытия, например, осталось еще 2 года, но уже появились множественные ямы и трещины, такой участок будут латать точечно. Это суровая реальность северных регионов. Весь бюджет направлен не на идеальную эстетику полотна, а на поддержание безопасности. Пока трещина не угрожает безопасности движения или целостности основания дороги, она будет считаться рабочим состоянием. Увы, но такие вот суровые японские нормативы износа дорог. Как говорят японцы, мадацкайру, то есть это еще можно использовать. Ну а теперь, чтобы видео не показалось слишком слащавым, что я тут сижу и в уши лью, какие вот японцы все молодцы, а остальные нет. И чтобы никто не навалил по этому поводу претензий, мы немножечко совершим небольшой променад по тротуарам, посмотрим, в каком они состоянии, и заодно обратим внимание на покрытие дорожного полотна проезжей части. Посмотрим, как обстоят дела. В центр города мы не поедем, потому что там абсолютно нечего делать. Там ничего интересного нет. Там туристы, бизнес, центр, всякие различные ивенты и высокий поток людей. Поэтому там обложку держат в форме. А вот Фубен на Басё, дословно как неудобное место, то место, где кроме автобусов ничего не ходит. Это вот это наше все. Фубен в японском понимании это не про ужасно плохо, а скорее жить и пользоваться можно, но некомфортно. Ну, например, нет рядом супермаркетов и ближайший, допустим, 7-Eleven в 20 или в 30 минутах ходьбы. Остановки транспортные далеко от дома, сам транспорт ходит редко. Все находится далеко и труднодоступно, то есть неудобная инфраструктура. Но при этом жить можно. Если же говорить вообще про отшиб, то это, наверное, больше про НП, то есть глухая глубинка, ну или вообще труднодоступное место. Но нам ближе Фубен. Выражаясь понятнее, это японские трущобы. Нам ближе Фубен, потому что они особенные. И для меня, например, это своего рода арт-объекты, где, во-первых, везде все чисто и аккуратно, пусть даже и непрезентабельно выглядит, а во-вторых, прохаживаясь в таких местах, я открываю для себя что-то новое и интересное. Первое, что нам попадается, это зебра пешеходного перехода. Мы видим тут огромный пласт асфальта нового, и на него добротно так навалены белые полоски, разметки. Тут вот одну полоску решили оставить прошлогоднюю, там тоже разметка, стоп наполовину навалена, а половина просто, наверное, решили не доделать. То ли краски не хватило, то ли и так сойдет. Но у японцев так говорить не принято, у них принято говорить мадацкайру, типа еще можно использовать. В общем, очень все интересно, но ничего не понятно. Так, ладно, идем дальше.
Здесь вот у нас разметка есть на дороге, новенькая, наляпана, а вот посередине уже прошлогодняя. Тоже, видимо, решили не заморачиваться и ограничились этим. Весь вот этот вот дорожный отрезок, вот мы идем и видим, что все в заплатках. Уставший асфальт в трещинах. Вот здесь вот уже вздыбилась. Тут вот старая заплатка, вот она. Ну, как-то так вот все выглядит. Заплатки ставить, латать тротуары с дорогами и наносить разметку именно начинают только весной, примерно в середине апреля. Сейчас мы именно обращаем внимание на тротуары, потому что вот, допустим, в Саппоро, да и не только в Саппоро, а вообще по всему Хоккайдо, тротуары это вообще беда. Вот прям беда из беды и бедой погоняет. По ним ни ходить, ни ездить на велосипеде абсолютно невозможно. Почему? Потому что остров Хоккайдо большой, расстояние больше, чем, допустим, опять же, в том же Токио, где узкие тротуары, вот эти вот клаустрофобные хайвеи и люди-миллиметражисты. А тут намного просторнее, поэтому люди чаще ездят на машинах, чем ходят пешком. Соответственно, бюджет больше уходит на ремонт проезжего полотна и уборку снега, чем на вот сами вот эти тротуары. На тротуары чаще подзабивают и чинят их по остаточному принципу. Вот это вот последствия зимы, вот от ковша. Середина вот этой дороги вся в трещинах. Там уже вон колодец начинает проваливаться. Тротуары тут чинятся, наверное, раз в десятилетие, если не больше. Зимой капитально ремонтировать нельзя. Поэтому делают быстрое временное решение в виде вот этой же заплатки. А потом типа как-нибудь переделаем. И вот это вот типа как-нибудь, оно затягивается на долгие десятилетия. Господи, что ветер такой, ужас. Надо куда-то завернуть. Так, ну вот мы видим свеженькая заплатка. Свеженькая прям. Остальное все в трещинах. Здесь вот немножечко такая мини-заплаточка у нас опять на тротуаре. Вот это типа заплатки есть. Прошлогодние. Ну, нормально. Новые наваливать не будем. Вот она, поза непонятно какого, прошлогодняя. Господи, аж заикаться начинаю. Вот это вот опять вот следы зимы. Вот тоже последствия. Это все последствия зимы. Тут вон собачкам какать нельзя написано возле дома. Поэтому тротуары мы видим в очень много латанных, перелатанных заплатках. Местами уже вздувшиеся или поросшие травой, сорняком. В общем, приоритет таков, что первое у нас идут дороги, а в последнюю очередь пешеходы. Плюс японская особенность играет роль. Японская особенность такова, что одна часть тротуаров принадлежит, допустим, частникам, другая каким-то компаниям, а третья государству. И если такие куски тротуара прилегают к зданиям или формально относятся к частному участку, тогда ответственность размазана. Кто будет ремонтировать, там город или владелец, непонятно. Поэтому ремонт таких отрезков может тянуться дольше. Ну, дольше это, то есть десятилетиями. Мы видим вот этот участок дороги, который вот здесь вот заканчивается. Там вот это здание какое-то, я не знаю, это университет или что, непонятно. Если вот мы сейчас пройдем дальше, мы видим вот здесь вот участок дороги уже начинается такой гладенький, переходит туда вот на стоянку, да, к этому зданию. Потом мы идем. Здесь вот асфальт заканчивается, здесь уже государственная, вот эта городская дорога. А вот эта вот линия, вот она вот прям идет, вот она прилегает вот к этому зданию, видимо, и считается частной территорией. То есть вот здесь вот проложен такой плинтус, все так красивенько сделано относительно, а здесь вот уже, вот, пожалуйста, здесь уже мы не чиним, потому что это не наше.
Некоторые заплатки подписаны карихосо, что означает временное покрытие или временная асфальтовая укладка. То есть это не финальная дорога, а временный слой, который кладут или во время ремонта перед окончательной укладкой асфальта, или чтобы можно было ездить до совершения работ. Опять же, который может наступить непонятно через сколько лет. Вот здесь вот мы видим, что дерево уже корень пустило. Вот оно. А тут вот, видимо, полоска еще была, чтобы объезжали. Но оно ее уже завалило. Лесенка неплохая, с пандусом. Можно велосипед спустить, можно коляску спустить. И это в трущобах. А здесь тоннель. Что-то подписано, наклейки какие-то там вон помечено. У японцев вообще все подписано. Здесь мы видим, что вот тут запущено все, да. Ветки валяются, все валяется. Покрытие уже вздыбилось. Ого, здесь даже медведи бегают. Разметка вся стертая. Там тоже вот в этот участок он тоже все стерто. Зато есть скверик вот такой вот. В скверике у нас мхом поросли все дорожки. Зелень пробивается. Я обожаю вот это. Как красивое такое. Автобусная остановка идет. Здесь вот вздыбилось все. Проезжая часть. Вот этот участок дороги, он залатанный, перелатанный. И уже вот через вот эту залатанность все равно трещины идут. Тут вот более аккуратный вот этот участок. Тут вообще убитый, прям убитый. Вот он перекресток. Просто убитый. Зимой здесь дороги не асфальтируют. Это бесполезно и дорого, поэтому никто этого делать не будет. Мелкие ямы просто засыпают временными смесями, так называемый холодный асфальт, которые держатся до самой весны. Настоящий ремонт начинается только тогда, когда почва полностью оттает и уйдет лишняя влага, иначе новый асфальт поплывет через месяц. Логика проста: не дать воде попасть под полотно. Если вода замерзнет внутри, она взорвет асфальт, превратив маленькую трещину в огромный провал, а это слишком затратно. А летом асфальт с трещинами и небольшими ямками никто не станет сразу перекатывать в километровый участок дорог. Чаще просто используют заливку битумом или мастикой, и будет произведен так называемый ямочный ремонт швов. Картинка, прямо скажем так, не для инстаграма. Едешь ты, допустим, по дороге и постоянно видишь, как кусок идеального асфальтированного полотна сменяется каким-то месивом из черных швов и заплаток, но Хоккайдо не играет в красивые картинки для отчетов. Эти битумные змеи на дороге и есть та самая технологическая пауза. Просто дорожники консервируют так полотно, чтобы оно совсем не развалилось в труху, пока не придет очередь планового ремонта, а ждать его участок может годами. Выглядит это дешево и сердито, но по факту это вполне рациональный и просчитанный подход. Хотя и в таких условиях дорога уже может начать стареть через несколько сезонов. И здесь нужно четко понимать, что содержать 90 тысяч километров дорог на острове в суровом климате с относительно небольшим населением действительно делают содержание инфраструктуры на Хоккайдо сложной задачей. Но это вовсе не означает, что дороги здесь могут стоять разрушенные годами. Дорожные службы тут работают не в режиме «сделали и забыли», а в режиме никогда не заканчивается. То есть огромная сеть дорог, которая по масштабу совсем не соответствует числу жителей острова, фактически находится и поддерживается в состоянии непрерывного обновления. Надеюсь, теперь у особо недовольных хоккайдскими дорогами в головах что-то прояснилось. Поэтому, если по приезду сюда у кого-то возникнет непреодолимое желание навалить очередного кринжа в хоккайдский огород, притормозите. Прежде чем открывать камеру, пожалуйста, хотя бы на секунду включите свой мозг и поинтересуйтесь, как тут все устроено, что тут происходит и как тут люди живут.